Выпустили ветер из тюрьмы. Отсидел и вырвался на волю. В линию бетонные столбы молча к городу бредут по полю. Тронул ветер струны проводов, небо в морду плюнуло дождем. Вот такая музыка, ребята. Молча вместе к городу пойдем. Там гуляет хмурая толпа, мысли о зарплате и вине. Поглядишь в глаза, и станет жутко, и только пот холодный по спине. Ветру жить хотелось и любить. Но это невозможно без прописки. Скучно. Стал он мусор ворошить, сдуру раздувать огонь в костре. И, увлекшись этой игрой, хохотал среди возни пожарных, песни пел и жрал вино с горла. Что, козлы, не справитесь со мной? Кто-то позвонил в горосполком, кто-то приказал стрелять по ветру. А пожар сжирал по километру. Хрен возьмешь ни пулей, ни водой.